Вітаю всіх глядачів телеканалу Скіфія. Сьогодні ми знаходимося на міжнародній виставці собак «Таврійський оберіг, і тут як завжди море позитиву, галасу і звичайно ж спілкування. Тож залишайтеся з нами для того, щоб дізнатись, як саме цього року проходила ця виставка. В этот раз решили провести свою вторую международную выставку на другом стадионе в комплексе Школы высшего спортивного мастерства. Благодаря нашим активистам уговорили дирекцию стадиона отдать нам на этот день под, под, наш, под наше мероприятие такой шикарный, зеленый, чистый комплекс. И все участники, я уже слышал много отзывов, благодарностей, что всех это устраивает. Есть где разместиться с собаками, есть прекрасное поле для мелких пород, нежных пород. У нас есть помещение в зале. Так что всех это все устраивает. И тем более, что количество участников у нас увеличилось по сравнению с прошлой выставкой. У нас сейчас на нашей выставке почти полтысячи участников. И регион у нас крымский добавился, крымчане поддержали нашу выставку, приехали достаточно много участников из Крыма. Плюс еще приехала Молдавия тоже поучаствовать в нашей выставке. А так все регионы Украины представлены, ну практически все. Перший чотирилапий, якого ми зустріли, був чарівний та жвавий Джек Рассел-Тер'єр – порода, яка відома своїм непосидючим та грайливим характером. Як і всі собаки для полювання вони обожнюють рухатись. Та зважаючи на те, що зазвичай представники цієї породи є шибениками, доведеться докласти зусиль, аби привчити їх до порядку. Це універсальна собака, вона і охотник, вона і найкращий друг сім'ї. Собачку зовут Астра. Вона сьогодні э, взяла титул Цаци Цацип. Постаралась, молодец. Такий украс, я дивлюсь, цікавий. Якісь бувають специфіки різні, да? Это окрас триколор називається. Они бывают э, окрасов биколор і триколор. И бывают еще бело черные просто. Тип шерсти у них тоже различается на три типа. Жесткий, брокен, переходной тип шерсти, гладкий. А у вас какой? тип шерсти брокен, переходной. Он универсальный, он не линяет, э, не, нет аллергии на него. В общем, универсальная маленькая собачка, которую можно везде с собой взять. Ну, я вот так думаю, что у вас великое взаиморазумение и любовь, да? Да, у нас любовь. Дальше, они очень... К людям очень хорошо относятся, очень понимают людей, чувствуют очень хорошо хозяина, детей, очень любят детей в семье. Порода называется басенджи. Особенно она тем, что эта порода не выведена человеком. Она приручена аборигенами Центральной Африки. Вот, зовут его Кобеля Асанте Сана, что в переводе с Суахили означает большое спасибо или большая благодарность. И как давно у вас вот именно эта собака? Этому Кобелю скоро два года в ноябре. Вы именно этой породой занимаетесь или как? Или вообще, как, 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 как много у вас возможно было вот пород до этого? До этого был Golden Retriever. Вот. А этой породой занимаемся два года. Это что-то среднее между собакой и кошкой. Поэтому для меня очень близко эта порода. Они чистоплотные, на них нет аллергии, то есть у них нет подшерстка. Ну и... А сегодня у вас какие-то достижения есть? Вы уже успели выступить? Мы еще не выступали. Вы, а вы это в, в какой-то категории там, то есть как это вот будет у вас, там не знаю, монопорудные есть какие-то там Нет. еще. Мы Что сегодня у в гордом одиночестве. Вот кобер выставляется один в классе. Но вообще в Херсоне, я знаю, есть собаки данной породы. Минимум две это точно. Зустріли ми на виставці із своїх давніх знайомих пухнастого вінтіка, породи шелті, граційних далматинів з їх власницею Катериною та веселих такс із пані Ларицею, в родині яких нещодавно відбулось поповнення. Ми купили собі мальчика прибрілі для наших кроличих дівочок. Мальчик мініатюрний, но у нього всі в все в роду идут кроличьи. Вот. Он с шоколадным геном, и там же есть, присутствуют и мраморные гены. Так что это очень хороший вариант для вязки моих девочек. Вот. Сейчас вот мы пришли на выставку закрывать юного чемпиона Украины. Это уже наша третья выставка. Если мы получим хорошую оценку, я надеюсь, что мы получим ее, то мы закроем сегодня юного чемпиона Украины. Традиційно на виставці відбулись конкурси із дітьми, де юні власники чотирилапих змогли показати своїх пухнастиків із найкращого боку. Діти це ж наше майбутнє, тому ми їх тут приучаємо участі в этом міроприяті. Тим більше конкурс безплатний. Дітки всі желаючі запізподашли, зареєструвались, вийшли, поучаствували, отримали масу призов удовольствия. Є Діти... присутніх хвилинка позитиву ще, да ну, звісно. Ну, и самое главное, что и родители тут присутствуют, им нравится, что дети заняты хорошим делом. Любят собачек, хотят участвовать в таких мероприятиях, а потом из них вырастают уже профессиональные хендлеры, то есть люди, которые умеют выставлять своих собак. Да. У нас еще будет конкурс детский, но там уже для того, которые прошли подготовку. Конкурс юный хендлер, это в рамках выставки проходит. Поспілкувались ми і з переможницею дитячого конкурсу. Боротьба була за пеклою. Охочих взяти участь в цьому змаганні було достатньо, тож аби стати кращим і справді довелось докласти зусиль. Порода Йоршський тер'єр, собаку зовут Ася. Ну, мені подобається ця порода, вони маленькі, хорошенькі, вони люблять гратися з людьми, вони такі доброжелательні. А скажи, пожалуйста, как долго ты тренировалась, чтобы вы вот сегодня все-таки первое место занять, потому что конкуренция была большая. Да. Тебе помогали родители, наверное, да или как? Да, помогали, помогали. Долго тренировались? Нет, недолго. Вы просто вот такие вот молодцы от природы, да? Да. Не могли ми пройти повз цих двох чудових веймаранерів. Ця порода має дуже давню історію, тож ми захотіли познайомитись із ними поближче та розпитати в їх власниці, чи справді вони такі віддані, як про них розповідають. Та взагалі чим особливі веймаранери, окрім своєї краси? Це охотнича порода лігавою континентальна. Чем они интересны? Это легавая, которая изначально специализировалась по зверовой охоте, но с истреблением дичи в Европе они перешли на птицу. Одна из, одна из самых крупных континентальных легавых. Чем она меня привлекает? Ну, они очень красивые, грациозные. Первый. Вот у вас мальчик и девочка. Вот расскажите, как их зовут, какой у них характер, возможно, как они друг с другом вообще нашли общий язык. Суку зовут Текила Канис Фортуна, мы ее привезли из Польши. У нее отец чемпион мира, бабушки, дедушки тоже чемпионы мира. Кабеля привезли из Чехии. Зовут Бит, Бит сокращенно, Бит оф Харт Моравиа Лорд. Он от рабочих родителей. Отец у него чемпион Германии, чемпион Австралии. Почему именно эти собаки? Обе линии, получается, от австралийских собак, американских. Они очень хорошо показывают в беге, они не устают. В отличие от других линеек. Крови известных питомников нанис, ашларен и бромхуд. А сложно ли держать дома вот таких вот крупных собак? Нет. Нет не но почему? они всегда лежат на кровати. Дома занимают очень мало места. Но у них... Очень сильная привязка к хозяину. Если они очень привязаны к хозяину, куда хозяин, туда они... У нас все судьи международного э, уровня имеют лицензию эксперта Международной экономической федерации, э, эксперта из Беларуси, эксперт из Молдавии и два наших украинских очень заслуженных эксперта. В общем бригада очень дружна, очень э, професіональна, поэтому регламент виставки саблюдаються. Вже не вперше зустрічаємо ми на виставках представників породи російська псова борза великих та благородних собак, в яких одразу ж кидається в око аристократичність та спокійний характер. Ці чотирилапі вміють гідно себе поводити та бути відданими своїм господарям. У нас три русских псовых борзых. Это мальчик, его зовут Рубецков Серебряный Дождь. А дома еще у нас есть две девочки. Одну зовут Метели, а второй зовут Удалая. И на руках у вас? У нас щенок Дождя, его зовут Ветер. Угу. Вот. И чем просто... эта порода интересная, необычная? Вот чем вас привлекла она? А, вообще эта порода у нас появилась дома благодаря моему сыну. Ему сейчас 12 лет. Пять лет назад он заявил, что он хочет такую собаку. Вот, и мы завели девочку. А и потом... смогли остановиться, да? Нет, нет, у нас потом появилось еще две собаки. Вот, появилась ее сестра, и мальчик к нам приехал уже из Москвы. Мы выбирали родословную, сильную, для того, чтобы совместить хорошее охотничье качество с серьезной родословной. И насколько сложно вообще за ними смотреть, насколько они сложны в уходе? Ну, вообще, собаки в принципе живут сами по себе. Это те же самые люди. И очень несложно. Единственное, они очень любят гулять. Поэтому этому надо посвящать достаточное количество времени, потому что собака скоростная, она привыкла бегать. И желательно все-таки уделять внимание именно пробежкам. Собака, в общем, Бобби ее зовут. Южно-русская овчарка. Выведенная, кстати, в новой. Единственная порода Украины, которая зарегистрирована. Занимаюсь я ей уже три года. Очень хороший охранник, пастух. Никто к вам не подойдет и близко. Наверное, в квартире такую собаку сложно держать, да? Можно и в квартире, правда, уход за шерстью требует очень хороший. Ей, конечно, она чувствует себя лучше во дворе. Ей нужна большая территория, чтобы пасти там такое и охранять, конечно же. А, а какая специфика, Я не знаю, особенности характера, ухода, вот такое. Характер, что она очень независимая, очень как бы злая, одна из самых злых и быстрых пород среди овчарок. Там на таких заходах, розумієш, что наши чотирилапі друзі завжди можуть могут настрій. настроение. А я вам дякую за те, що ви були з нами. Всього вам найкращого і до побачення.